Вот, все, доброе утро. Ох, какое солнечное утро, офигенное. Сейчас 9 утра. В палатке аж горячо стало, я проснулся. Это кайф. Сейчас собираться спокойно. Погода сегодня изумительная будет, солнечно. Так, сейчас немножко первые претензии по палатке, которые вот я заметил. Это то, что тут везде сетки. В круг сетки. Их нельзя ничем закрыть, то есть шторками. Из-за этого сквозняк дует в палатке, то есть закрытая палатка, все дела. Все равно снизу поднимается ветер и сюда заходит. И, соответственно, ну, летом это, наверное, хорошо, да, конечно. Но вот когда холодно, как сейчас, тепло не держит палатка. Тепло быстро вдувается. В прошлой палатке у меня были форточки, но только вот вверху самом. Этого вполне хватало. Ну и здесь, соответственно, были форточки. Можно было открыть и сетку, и закрыть ее шторкой. Так, ну все, спасибо этому месту. Пойдем дальше. Сейчас вон туда. Оттуда начну потихоньку по ручейку. Фух, вот дошел до основного русла наконец. Фух, пру, отлично. Речка идет нормально, так без сложных элементов пока. Ну, хорошо. Вот. Вот, даже есть время поснимать чуть-чуть. Передохнуть. Скоро начнет поворот. Упрется речка в горы и начнется поворот на запад. Это уже Three Forks. Это как раз там, где начинается Миссури. Вот сейчас речка упирается в хребет и поворачивает на запад. Все, речка соединилась с другим притоком Желатин. Тут две, East, там West. И, короче, речка стала полноводная. Это, по сути, такая же речка влилась. И она удвоилась, стала глубоководная и вот в горы уперлась. Река вообще кайфовая стала, широкая, мутная, правда, немного, потому что East Желатин, восточный Желатин, он мутный был, прям я видел, как они сливаются и смешиваются. А так ее можно было пить. Ну, ее и сейчас можно пить, просто там примеси всяких пород уже. А так можно кайфовать, даже не рулить. Не, рулить надо все-таки. Фу, я сейчас слез, потому что просто устал сидеть. Правда, жопа устала. Речка такая неспешная стала. Кайфовая. В общем, как и получилось, самая сложная часть была первые 5 миль той речки. Дальше уже стало гораздо проще. Рыбаки тут тоже плавают. Река уже глубокая, широкая.
Можно и на таких ботах уже плавать. Так, все-таки сейчас попробую найти дырку. Сейчас подкачаю, потому что река уже полноводная, в принципе. Пусть будет накачанная. Ох, нашел дырку. Вот. Как я и предполагал, это в тот момент, когда я ее раскрывал, говорю, каяк. Резина вот эта была задубевшая, погода там 0,1 градус. И вот когда я раскрывал, вот там дырка образовалась. Здоровая такая. Сейчас буду клеить. Наклейки в комплекте есть. Так, ну все, заклеил. Сейчас чуть-чуть подождать и надувать. Наконец-то я на своем месте. Занимаюсь любимым делом, свобода. Как было тяжело последние года мне, вообще. Было тяжело. Сейчас хорошо. Испытания, приключения. Вот для чего я создан. А не вот это вот все. Ух, тут железная дорога идет. Мост вообще низкий. Баржа здесь точно не ходит. Так, вот там мост, и за мостом уже начинается река Миссури. Там надо будет причалиться мне, пришвартоваться, и все будет окей. Блин, нифига, тут лосяра огромный. На острове со мной живет. Капец он здоровый лось. Я вначале медведь подумал, сидит там, ушами хлопает. Лежал, но и ушами хлопал. Я думал, медведь, блядь. Пошел к каяку быстрее, чтобы отчаливать. Капец, он не особо-то боится вообще сидит. Братан, ты не бойся меня. Я тут просто с тобой погуляю. Так, ну что, вот я и доплыл до реки Миссури. Вот этот желатин впадает, а вон Миссури оттуда течет. Вот и течет дальше, она вдоль ущелья, стиснутая скалами. Вдоль скалы так будет течь примерно, не знаю, миль 100-200, наверное. Вот. Потом она выйдет уже из горы и будет по долинам течь. Вот. На самом деле Миссури начинается, наверное, мили за 2 отсюда, сама вот Миссури, когда впадает река вот Джефферсон и Мэдисон. Хотя, как бы, желатин тоже относится к этому, но желатин впадает уже в Миссури вот спустя 2 мили. Но, не знаю, для меня вот здесь начинается Миссури. Красота. Ну вот, привет, Миссури. Напомню, это самая длинная река Северной Америки. Не помню уже там точные цифры сколько, но и на 4-м месте в мире она по длине. Вот, Миссури, Миссури, буквально первые мили идут. Река стала широченная, раза в 3 шире, чем была еще. Ну, соответственно, еще 2 реки добавилось. Миссури сама уже длинная. Пока желатин река. Уже столько воспоминаний с ней. Ищу место под ночевку, сейчас смотрю. Чуть-чуть дальше отплыл. Вот какой-то островок нашел. Здесь карьер какой-то находится. Проплываю мимо него. Да, река здесь красивая, конечно, в горах. Надо ей наслаждаться.
Вон там снежные пики остаются позади. Я уже просто не гребу, ничего не делаю. Как несет, так несет, как какашку. Просто наслаждаюсь тишиной. Ну вот сейчас завод этот проеду, и вообще будет тишина. Вот здесь вот и поставлю палатку, площадочка такая хорошая. И дикое место тут. Ни дорог, ничего нет, там только железная дорога проходит и все. Это, наверное, одно из немногих таких диких мест спокойных на реке Миссури. Еще тут вода стоячая. Ну, это рукав. И вода спокойная. Я хочу порыбачить здесь. Я хочу рыбу поймать. Я хочу мясо. Рыбу, мясо. Витамины нужны. Я вообще изначально с целью-то поплыл, что я буду питаться рыбой в основном. Вот. Так что вот надо начать. Сейчас иду, прогуливаюсь по окрестностям, смотреться, что да как. Интересные тут места. Колючая проволока здесь. Здесь дорога. Но судя по выкинутым шпалам вдоль вот этой бровки всей, была раньше железная дорога здесь. Возле костра. Хорошо как. Живу на овсянке и шоколадке. Больше ничего нет. Скоро это кончится.
посмотрел для ближайшего городка. Я не знаю еще сколько плыть. Это дофига еще, наверное. Завтра даже там не буду. Может, послезавтра. Вот, ну, пока хватит овсянки. Вот, я что-то подумал, что я быстро, в принципе, вошел в ритм. Ну, второй день, да, сегодня был. А уже как-то такое ощущение, прям, как будто, нормально, бодрячковое такое. Нету такого, что, расхлябанное. Тело, да, еще не привыкло, пока тяжело. Весла грести. Вот, и мышцы сейчас как раз вот прям привыкают, нормально все. А вот головой вообще спокойно уже. Все-таки река — это такое умиротворение, кайф. Вот людей практически не видишь. Вот сегодня рыбаков видел, так машины просто ездили где-то. А так вообще с людьми не соприкасаешься. Если на велопутешествии ты постоянно с людьми соприкасаешься, как-то что-то, все равно ты по дорогам общего пользования едешь и постоянно видишь их. Вот, все, доброе утро. Сегодня как бы 27 число, 27 апреля. Ветреное утро такое. Но не такое холодное, тепленькое, нормально. Собираюсь, в 8 утра сейчас. Собираюсь, плывем дальше. Ну, спасибо этому месту. Поехали дальше. Короче, нереально, очень сильный ветер. Вон он аж волну какую здесь поднимает. Меня просто развернуло. Я просто на месте стоял, меня развернуло. Вот, и я на другом берегу причалился. Короче, ждать, пока такой ветер спадет, потому что опасно. Вон там аж гребни поднимает, когда течение. Короче, опасно. Буду пережидать. Да, вот сложности теперь другие появились на большой реке. Это ветер сильный. Тут еще ущелье, и ветер как в трубе дует. Вечером дул с долины, а сейчас в обратную сторону дует. Наконец-то достал свою выживайку. Это, конечно, не выживайка называется, это просто такая портативная печка. Вот. Но для меня она выживайка, потому что у нас в России есть компания Выживайка, которая занимается вот как раз производством вот таких вот вещей. И поэтому для меня это прям синоним выживайка, как бы, этой печки. Вот. Сейчас я первый раз достал, потому что мне нужен костер не для того, чтобы еду только приготовить, но и согреться, поэтому смысла в ней нет. А вот сейчас вот, когда нужно приготовить только пищу, она вообще незаменимая. Помню первый раз, когда мне ее прислали, я как-то скептически отнесся, думаю, да ну нафиг, костер же лучше. Это мне ее прислали перед мировым кочевьем нашим, когда мы с Аечкой и с Настей поехали. Вот. А потом я как начал ей пользоваться, я думал, как я без нее вообще ездил. Я не понимал, как я без нее вообще ездил. Только настолько классная штука, что вот в ней можно приготовить еду буквально сухой травой. Потому что КПД высокая в ней, стенки. Вот. И реально сухой травой можно разжечь еду. Вот, приготовить. Любыми веточками маленькими, какими хочешь, собираешь, вон, закидываешь и готовишь себе. Реально очень удобно. Я в мокром лесу сколько раз разводил мокрыми ветками. Разводил нормальный огонь. Вообще никаких проблем. Ну, конечно, с собой вожу я всегда сухой огонь. Так, таблетку. Я раскалываю где-то на 4 части. И вот четвертинку кидаю для этого, ну, что для уверенности все равно, чтобы проще разжигалось, когда сырое
когда все сырое. Сейчас все сухое, я просто с зажигалкой травку сухую ветошь подкинул и все. Ну, отличная вещь. Отлично. Я дифирамбы могу бесконечно вот такому изобретению человечества бесконечно произносить. Ветер, кстати, похолодал, что-то погода меняется, похолодание. Вот это, в совокупе с таким ветром, капздец, прям руки морозеют сразу. Я тут встал под деревьями, нормально, ветер не задувает. Блин, я не знаю, сколько еще ждать, я уже час-полтора практически стою. Двигаться в таком, ну, нереально. При таком ветре меня как паук просто сдувает. Короче, сегодня весь день показывает такой ветер. Вот, и рискну, попробую вот поэтому вернуться назад. Ветер меня отгонит сам. И поймать основное русло, основное течение и поплыть. Посмотреть, как с течением будет. Ветер показывает 53 километра в час сейчас. Охереть оно. Честно говоря, что-то немножко очково. Я сейчас даже лодку перенес с другой стороны острова сюда. Блин, ветер очень сильный. Просто боюсь, что управляемости практически никакой не будет, потому что очень сильный ветер меня будет мотать, как он хочет. И боюсь, что вообще может перевернуть даже. Тут же еще волны там он делает. И боком как встану, какая-нибудь волна будет захлестывать все. Что-то мне страшновато, честно. Немножко бы послабее ветер был бы. Да, но, блин, очень сильный штормовой ветер. Да, все-таки пережидать погоду, это тоже навык путешествий, который необходим. Как бы не хотелось ехать дальше, вот мне хочется прям плыть дальше. Но я понимаю, я вот сейчас попытался встать на воду, почти оттронулся и что-то, блин, все-таки назад. Что-то чуйка, блин, не хочется мне под таким ветром. Не хочу, блин, опасно. Просто холодно еще. Если что, там вода захлестнет, там перевернусь, блин. Такая погода холодная сейчас. 9 градусов показывает. С таким ветром это трындец просто. Лучше не рисковать, наверное. Единственный вот минус вот этого ожидания, хандра какая-то начинается. Грусть, начинаешь по родным скучать, о жизни много думать, вспоминаний всяких разных нахлынывать. Вот это вот минус немножко. И грустно становится, как, не знаю, скучаешь, потому что скучаю. Поэтому хочется двигаться. Когда ты двигаешься, как-то все мысли улетучиваются, ты настроен только на движение вперед. Поэтому мне прям не терпится, хочется уже двинуться дальше. Что удивительно, вот как только я зарекнулся про то, что самый сложный участок позади, там 5 миль, первые, вот начались проблемы большой реки уже. Ветра, вот, ветер уже, это похлеще даже будет. Я нетерпеливый, еще вот 2 часа посидел, наверное. Ветер вроде бы как бы ослаб, но такой порывистый. То нету, то опять заходит. Я попробовал опять поплыть, и я плыву назад, даже против течения. Настолько ветер сильный. Я испугался, честно, потому что он боком просто встает. Я метров 5 от берега отошел, и реально испугался, что меня сейчас вот туда начнет уносить. Хрен знает куда. На неуправляемом каяке фактически. Буду лучше ждать. Лучше сегодня весь день буду сидеть, раз так. Повезло, хоть ничего не намочил.
Тут что у меня? Костерок, все хорошо, в принципе, что сиди. Не надо рисковать лишний раз. Птицы тоже не могут нормально летать. Медленно-медленно у них получается продвигаться в ту сторону. Наконец-то поплыл. Ветер вроде спал, но холодный все равно. Ну ничего, плывем. Наконец-то, блин. Фух, сейчас наконец-то река поворачивает. И встречного ветра не будет на какое-то время. Вот сейчас к скале подъехала, она закрыла от ветра. Сейчас мили 2-3, наверное, греб просто. Потому что нереально против такого ветра было. Ох, кайф. Какая скала красивая. И даже никто не написал, здесь был Джон. Или Вася. Чистая, красивая. Фух, прошел миль 6 пока, уж устал. Немножко передохну на острове, на островке здесь. Жопа мокрая, блин. Ого, какие птеродактили здесь обитают. О, устал сегодня с ветром бороться. Прошел около 10 миль. И встану сейчас. Буду рыбу ловить. Время-то уже где-то 5-й час. Тут место как раз хорошее какое-то нашел. Видно, тут тропа звериная, куда пои выходит. И ветра, главное, что здесь нет. Это кайф. К вечеру так хорошо стало. Ветра вообще нету, но похолодало очень. Что опять захотелось, блин, на воду встать. Вот ветра нет. Ничего, завтра постараюсь наверстать. Нормально пораньше проснуться. Завтра хороший день, вроде погода нормальная. Ну вот, как прогноз показывал, что никаких проблем не должно быть. Столько птиц я вообще вижу тут по реке. Гусей много, всяких лебедей. Не, лебедей не видел. Гуси. Да, вот очень много. Я вот думал, вместо удочки надо было мне ружье взять. Потому что птиц очень много. Сейчас, конечно, весна. Там они вообще худые. Вот закинул. Я червей даже накопал. Руками копал землю. Вот закинул, но никакого вообще нету отклика. Уже, наверное, часа 2. Там проверял. Червь есть. Они и то полусонные, там черви. Из мерзлой земли холодной достал. Вот я помню, когда я путешествовал на велосипеде, мне постоянно говорили: а чё ты удочку с собой не возишь? Рыбу бы ловил там туда-сюда. Блин, я тут на каяке по реке-то сплавляюсь, у меня вообще сил нету рыбачить. Ну просто вот этим всем заниматься. Она же рыба, еще ее поймать надо туда-сюда. Кушал бы я его с удовольствием, но, блин,
Реально сил нету. А на велопутешествии-то куда там рыбачить? Там вообще сил нету. Там упасть, палатку поставить и все. Ни до какой, ни до рыбалки. Просто люди иногда не понимают, что такое путешествие. Овсянка уже надоела. Ну хорошо, хоть она есть. Набрал ее. Так мог бы ее еще не взять, и вообще без еды остался. И там снеки у меня всякие, орешки остались тоже. Тоже взял. И шоколад. И все. Но завтра уже надо где-то продуктов раздобыть. Я прям уже хочу просто вот макароны с сосисками поесть. И теоретически завтра, может быть, уже магазин будет. Там один городочек буду проплывать, если я успею. Смотря сколько я проплыву. И вот там будет магазин. И до него пиликать там, может быть, милю от реки надо будет еще. Ну, это ладно. Что-то мне вспомнилось, как я первый раз на велосипеде в дальнее путешествие поехал. Это было по Чувашии. Тогда я проехал что-то около там 1200 километров, там за 10 дней типа, или сколько, я уже не помню. Вот, но не суть, короче. Я помню, доехал до Козловки, это у нас райцентр такой в Чувашии есть, это как бы край Чувашии там, восточный. Вот, и когда я до него доехал, мне казалось, что как будто я на край света приехал. Мне так грустно и одиноко стало, что типа далеко от дома, от Чебоксар. А это где-то всего в 60 километрах находится от Чебоксар. И вот тогда я чуть даже заднюю не включил. Я думал, может домой поехать, короче. Что-то как-то я далеко от дома. Вот. Это сейчас смешно, конечно, вспоминать так вообще. Но когда вот это мое первое велопутешествие было, на велосипеде пространство по-другому, конечно, ощущается. Там первый раз, вот когда 60, вот кажется, как будто... Ну, до Козловки я ехал не напрямую, там было уже, я, наверное, 3 суток в пути был, где-то так. Но вообще на велосипеде по-другому ощущается расстояние. До этого я путешествовал автостопом, там как бы на машине все быстро, то есть сегодня ты можешь быть в Киеве, завтра в Москве, как бы вообще никаких проблем автостопом. А на велосипеде как так не получится, и как бы это труд и терпение. И поэтому мне тогда было так грустно. Сейчас уже такого нет, сейчас как-то весь земной шар воспринимается как один дом. Неважно где, вот природа, она везде прекрасная. Неважно где, на каком континенте бы ты ни находился. И на самом деле я понимаю, что сейчас надо наслаждаться, потому что вот это самые классные места, наверное, одни из самых классных на реке Миссури, плюс прохладно, холод еще. Я же мечтал о холоде. Вот главное ночью не околеть только. Но места здесь действительно шикарные. Все, доброе утро. Сейчас время 4 утра. По ощущениям такой морозец, -5, -6, короче, я замерз просто, я часа в 2 ночи еще проснулся, там музыку послушал, то все, ну блин, как жопу морозит, короче, вышел костер, разжег, хоть что-то делать, чтобы не замерзнуть. Реально -5 точно есть. Пар, все дела, но звездное небо шикарное. Я вышел, и тут прям Млечный Путь, красота такая.
Ну все, поплыли дальше, солнце вышло. Лодка вся скукожилась от мороза, подсдулась. Ничего, нормально. Кайф. Тишина такая, только птички поют и коровы где-то вдали мычат. Дымка такая над речкой. Потрясающе вообще. Вон белоглавый орел сидит. Символ Америки. Вот представить же, да, вот когда-то здесь индейцы жили. Племена. На берегу реки где-нибудь гуляли, ходили. Своими делами занимались. Да. Вот. Но здесь резервации вроде индейской нет. Но я буду их проплывать. Их будет много. Вот. В Монтане, не знаю, не видел. Наверное, где-то буду проплывать тоже. Но вот Норт Дакота, Южная Дакота, Северная. Вон там будут резервации. Не знаю, хоть одного индейца-то увижу. Вообще можно так? Я не знаю. С ними общаться. Как они вообще будут общаться? Я же тоже своего рода индеец. Только из России. Олени пасутся на склонах. Их здесь так много. Красавчики. Меня, конечно, чарует вот то время, когда не было карт. То есть, когда люди открывали новые земли, ведь не было никаких карт. Вот они идут, вот как я, например, плыли по реке, да, и они не знали, что там за поворотом будет, кто там будет, с кем придется столкнуться, с чем. И вот это как-то, не знаю, это так круто, наверное. Я вот сейчас посмотрел по карте, я знаю примерно, там этот поворот, там тот городишко будет, как бы все имею представление. А вот тогда вот как это романтика такая интересная, а? Как-то и страшно, и захватывающе. Ох, тут бобер меня пугает. Вон, хвостом отгоняет меня. Да не бойся, братишка, я тут свой. Фух, высадился чуть-чуть, похожу. Прошел миль 6 где-то, а то у меня коленки замерзли. Воздух еще не прогрелся нормально. Фух. Здесь товарные составы практически всегда замыкает еще один локомотив. Но здесь в горах тем более, потому что передок не справляется. Вот всегда сзади локомотив, а составы здесь длинные, я не знаю, даже больше мили, наверное. Очень длинные. Я вообще люблю железную дорогу. У меня мои родные места находятся на железной дороге. Я всегда с детства наблюдаю за поездами туда-сюда. Как бы моя такая темка интересная. Вот я помню, в детстве товарный состав проходил
эта ветка Чебоксары-Канаш, она вообще не ходовая практически, там очень мало чего ходит. И помню, там вагоны, 40 вагонов пройдет, там, вау, такой длинный состав, думаешь. Притом вагоны-то маленькие, это не как здесь американские, они длинные все, огромные вагоны товарные. А эти 40, как вагонетки вообще по сравнению с этим. Да, интересно. Сейчас река заходит в узкое ущелье. Старый ЖД мост. Интересно, какого века он? Может, даже 19-го. Но это не точно. Сейчас решил сходить все-таки до моста этого, по нему походить. Тут столько трав всяких вкусных. Ох, обалдеть. Какой аромат. Вот, по пути какую-то землянку нашел. Хижина. Печка какая-то старая тут была. Даже здесь private property, блин, табличка стоит. Ну, ёкарный бабай, а.
портале вроде нигде не видно никаких бирок, меток, какого года. Обычно бывает иногда. Выдолблена дата. Но вот эти гвозди, как они называются-то, железнодорожные, вот они квадратные. Может, кому-то что-то говорит. А вот, кстати, речка впадает в Миссури. Вот видно, какая она мутная. Так что Миссури все мутнее и мутнее становится. Пешком тоже классно так ходить, землю чувствовать. Тропинки, даль. Красивое сочетание. Такие оранжево-серые скалы с зелеными деревьями. Красота вообще, обожаю. Одни гуси кричат. Такая тишина. И вода здесь спокойная в этом месте. Хотя вроде каньон такой. Так классно плавать возле скал. Такая мощь. Аж дух захватывает. Ласточкины гнезда. Эх, мог ли я когда-нибудь представить, что так буду сплавляться по Миссури, в Северной Америке? Вообще, наверное, не мог представить. Да и вообще, наверное, не мог представить себе такую жизнь. Вот вернись сейчас ребенком, что я объезжу много стран на велосипеде, там, автостопом. И сейчас на лодке, ну, я бы, наверное, даже не мог себе представить, что в США буду жить. Проплывая среди скал, так и хочется увидеть какие-нибудь петроглифы, но ничего не видно. Глаз прям так цепляется за все. Одни поезда только здесь ездят, дороги нет. Железка проходит. Шумят, ездят. Я тут уже засыпаю, плыву такой. Уже меня носят. Спокойное течение здесь, вообще не быстрое. Я засыпаю, тут поезд проехал, разбудил меня. Блин, а я думаю, что такая вода спокойная, река? Я уж подумал, как на водохранилище похоже. Так это и есть водохранилище. Там ГЭС сейчас ниже будет. Я ее не заметил просто по карте. Думал, это мост какой-то, потому что там, ну, не похоже на водохранилище. А это водохранилище. Первое водохранилище мое на Миссури. Ну, для Миссури тоже первое. Да, на водохранилище, конечно, неприятный ветер попасть. Сейчас, конечно, ветра такого нету. Это не как вчерашний ветер, но волны, вода глубокая, и волны такие длинные. Лодка хлеб-хлеб аж в воду. Вода заходит, вон, брызги. Блин, водохранилище это да. И это самое маленькое водохранилище, которое, наверное, будет здесь. Остальные там по 100, по 200 миль будут. Вот сейчас впереди после этого будет еще. Там, я не знаю, миль 70, может быть, я не знаю сколько. Вон ГЭС виднеется. Полоска. Почти уже доплыл. Так, вот и причал для меня. Буду сейчас выходить. В память Джону Уэлдену. Здесь даже туалет есть. Интересная тут заметка. Тут вон водоросли какие-то. Евразийский watermeal foil.
Короче, инвазивный вид. Его вообще нельзя ни транспортировать, ничего с ним делать. Скривилась у меня панамка. Панамку одела, то у меня и так уже нос обгорел. Вчера-позавчера, блин. Погнали, лодку потом. Нашел место. Буквально 5 минут ходьбы. Сейчас пойду за лодкой. Небольшая плотинка. Ну так, метров 7, наверное. 8, ну 10, может. А вон пеликаны кайфуют на потоках. Фух, снова возвращаюсь на нормальную реку быструю. Но это ненадолго. Сейчас пойдут ГЭСы снова. И водохранилище будет не как здесь, там 4 мили, а нормально там, я думаю, под 100 миль. А с таким каяком не весело грести, честно говоря. Если еще ветер не в твою сторону, то... Да, поэтому я поторопился, когда сказал, что первые 5 миль реки этого путешествия были самые сложные. Не... То мне покажется сказкой, думаю, когда я буду грести 100 миль против ветра. Да. Буду вспоминать реку Желатин. Сейчас по пути будет маленький городочек. Торстон называется. Вот тут дамба одноименная, Торстон Дам. Вот. И там надо будет найти магазин, хотя я вроде не видел его по Google Maps, но это фигня. Там могут быть такие маленькие магазинчики. Но есть другой вариант, там подальше. Там есть тоже городок перед началом водохранилища. Вот не знаю. Если найду здесь, то будет круто. Он просто совсем рядом с рекой. А в другом городишке, следующем, там надо где-то милю там пройти пешком. Ну, это фигня, конечно. Горы раскрываются, и сейчас я в долину втекаю. Пошла деревня в долине. Тостон проезжаю, проплываю. Тут ничего там нет, посмотрел, тут интернет вроде поймал, слабенько ЛТЕшку ловит. Там один бар, да и все, остальное какие-то церкви, как обычно, и больше ничего нет. Может, есть где-то, но я не буду ходить искать, время терять. Я лучше наверняка поплыву к другому городу. Там, я знаю, Family Dollar есть. Лучше туда сразу поплыву, чем здесь время терять. Благо речка несет. Блин, жара такая, уже в долину вышел, прям солнце печет, хоть раздевайся. То холодно, то жарко. Но солнце печет вообще прям. Ветерок-то прохладный еще. Ох, река тут вообще, конечно, в долине такая спокойная, просто вот хоть книгу читай. И вот, как ни удивительно, в самой жопе какой-то появился интернет нормальный. ЛТЕшка там с 3 палками даже. В городе не было, город проплывал, там вообще ничего не ловило. Здесь поймала, но уже пропал. Установил сейчас солнечную панель прямо на ходу. А то я совсем про нее забыл, что-то лень было доставать, сейчас достал, потому что солнце печет. О, какое гало. Красивое. Вот. Оно у меня, в принципе, с мирового кочевья нашего, семейного. Вот, все работает, все отлично. Сейчас он поставил пауэрбанк заряжать. Пусть заряжается.
невольно думаешь, вот каково вообще в океане на шлюпке, например, ты вот так вот дрейфуешь. Да даже с веслами без разницы. От этого, от весел там легче не будет. Лучше даже без весел, наверное. Мучений меньше. Ну вот. Как вот психологически земли не видишь ничего. Тут ты едешь в долине, смотреть не на чего. Типа скал нету, горы вдали. Да, в океане, наверное, вообще жесть. Моторки тут пошли. Скоро осталось до городка, совсем чуть-чуть. Еще мили 2-3, наверное, и все. Я уже проплыл 32 мили. Сегодня прям вообще подустал. Но я до победного, потому что у меня цель есть. Магазин затарится. Фух, ну наконец-то 2 моста. ЖД и автомобильный. Вот за автомобильным мне сразу причаливать. Так, ну все, лодку оставляю. Тут вроде тихое место, спокойное. Мне сейчас 1,5 мили пиликать в одну сторону до магаза. Наконец-то я хоть пешком хожу, а то я как вот через ГЭС переносил лодку, вот так и не ходил, вообще не останавливался. Капец, я подзадолбался. Все-таки больше 30 миль на лодке — это too much. Это уже овер перегруз. Вообще устал. Еще хочу есть очень. Я не обедал ничего, не завтракал уже толком. Поэтому еще устал. Даже рекламка. Food store. В городок. Бордюрчик такой хороший. Все покрашено. Райончик. Депрессивненько, конечно, как-то тут все. Так непривычно здесь у машин шиповки слышать. Непривычно. Во Флориде такого никогда не услышишь. Шиповка. Скрябова. А тут постоянно. А бенз подешевле, чем во Флориде. Я уезжал, было 3,75 за регулар. Ну, может, там тоже понизилось, конечно. Было бы хорошо. Бенз, в принципе, постоянно скачет цена. От 3 до 5 примерно. Вот, и получается, сейчас вот повысилось. Между 3 и 4, вот год уже, наверное, если не больше держится. То упадет, то повысится опять. Оверсайз, поехали. Городок зашел, сразу такое чувство, как-то хреновое стало. Шум, вот это машины, это суета. Ну, с продуктами только, слава богу, не жить. Мне еще за продуктами, как назло, через весь город надо топать. Он вообще на выезде. 2 продуктовых магазина и все. Ох ты, спасительный Family Dollar. Посмотрим, что там вообще есть. По продуктам, насколько я знаю, там не очень. Посмотрим. Ну все, пока, Таунсенд.
Пока шел вдоль дороги, так устал от шума машин, капец. Indian Road Campground. У меня тут везде Indian Road. Как там мой каячок поживает, я переживаю. Соскучился по нему. О, вот он мой стоит, красавчик. Короче, сейчас грузиться и ехать искать ночевку. О, олень по речке чуть-чуть скакал, даже не успел снять. Фу, на острове нашел, совсем недалеко отплыл, вот оттуда. Тут и интернет должен ловить, даже не проверял еще. Сейчас буду ставить палатку. Так, ну что, обзор. Что я там купил? Купил спагетти, 3 пачки. Почему спагетти? Потому что, я думаю, они место меньше занимают. То есть там нету полостей у них, что они прямые. Если брать обычные макароны, у них объем большой, а сам вес-то небольшой, по сути. Там воздух в основном. Так, вот взял много таких штук, я не знаю, никогда не пробовал. От Knorr. Типа, там, варить 3 секунды, короче. Вот. Таких штук 10, наверное, взял. На всякий случай 2 консервы взял. Тут нет такой стушенки, в нашем понимании. Здесь вот такая вот фигня. Бульона там, воды, короче, больше. И сосисок так. Пачек 4, да. 4 пачки. Хэм. Шоколада 3. Вот, 3 пачки. Так, и тут гигиена личная немножко. Салфетки вытирать лицо. Гигиеническая помада, а то у меня все губы обветрились. И крем для сухой кожи, для рук, а то у меня руки тоже от холодной воды, от весел совсем стали грубые и колючие. Вот, сейчас буду кайфовать. Ну что еще? Пивасика взял. Так, отпраздновать, так скажем, удачный старт. Вот, сегодня 4-й день, да, сегодня какое, 28 число, 24-го стартовал, ну, да, 4-й день ходовой, все отлично, дошел до вот такой точки, дальше будет водохранилище, уже другой этап, все, кайфовать. Я теперь каждый день такую капельницу ставлю. Вода только из реки, другого варианта нету. Людей-то нету там вообще. Вот, ну, это геморрой, короче. Проще с реки взять. Она еще пока здесь чистая. Ну, мутная, но чистая. Главное, чтобы человеческих отходов там не было. Если мутная, там породы какие-то, смерть, это ладно. Хер с ним. О, у меня причесон какой прикольный, оказывается. Сейчас вообще так устал. Сейчас все вроде сделал. Сейчас пивка дерну, у меня так вообще улечу просто в сон, наверное. Все на праздник аж 3 сосиски закинул сейчас с макарошками. Надеюсь, будет вкусно. Ой, губы помазал, такой кайф стал. Это вообще ужас был.